как странно, никто никогда и нигде мне с заплаканных глаз не сцеловывал влагу, мне пальцев холодных дыханием не грел, не марал в мою честь рифмоплёстом бумагу. Как странно, нигде никогда никому не хотелось примчаться на зов, что мне худо, не вызвать к себе, когда худо ему, не молчать в телефон просто так, ниоткуда. Как странно, нигде, никогда и никто на движение души не выказывал щедрость, не шел без оглядки со мной заодно, не хранил мне простую и честную верность, никем не любима, никем не желанна. Как больно, как грустно, как горько, как